Вітання всім, хто дивиться зараз цей відео. Дякую, що ви завітали на мій YouTube канал Укрбептість. А сьогодні в нас буде зустріч з братом Сергієм А До 1 березня 2024 року він жив сім'єю, дружиною двома дітьми в Одесі. І 2, 2 березня. Сталася трагічна подія, прилетів шахет в будинок, де, де він проживав сім'єю, і внаслідок цього влучання загинула його дружина і син. Так що я особисто висловлюю співчуття тобі, як батько, як, як чоловіку, в тому, що ти втратив. А зараз така ситуація в Україні, що дуже багато людей втрачають. Рідні, близьких, втрачають своє здоров'я, втрачають домівки. І я сподіваюся, що це інтерв'ю допоможе тим людям, які зараз переживають, які проходять дуже тяжкий час в Україні, і також тим людям, які проживають в Сполучених Штатах Америки, краще розуміти, співчувати тим людям, які втрачають, які переживають. Так що Сергій я тобі дякую, що ти знайшов пару хвилин, щоб зробити цей запис. Якщо можна дуже коротко розкажи про те, як ви провели перше березня разом з сім'єю. 1 марта, тільки почало весни, а у нас в одесі рано, рано тепло було. В году раніше раніше було. Все красиво, все розцвітає, природа только оживає. утром рано утром мы поехали я поехал на работу жена чуть позже у нее было оформление она оформляла оформляла кафешку вот потом мы на декорации работали. декорации правильно. да она делает декорации она ну, меняет на каждый сезон или какой-то особенный праздник меняет декорации в кафешке. Ну и они вообще в разных местах, ну, конкретно тогда в кафешке были. И потом мы все дома поехали. Поехали дома. Мы там недалеко, совсем недалеко, живем на машине 2 минуты, 3 минуты. Mm -hmm. и, и приготовились к вечернему собранию вечером на, э, на 7 часов у нас молитвенное. По пятницам на mm -hmm. всегда молитвенное собрание. Вот. Потом после собрания поехали спокойно. Спокойно поехали домой. Уставшие сильно легли. Ну как, готовились. Мы готовились на, на следующий день поехать к родителям на завтрак, потому что мы, мы давно не были на завтрак или на обед у родителей. Ну как давно, не сильно. Давно не были и... Аня говорит, давай поедем на завтрак родителям. Вот, и мы готовились. Я лег с Лизи с нашей дочкой старшей mm -hmm. в ее детской комнате. Чтобы, ну, чтобы она уснула, мы там вместе молимся, она молочко mm -hmm. книжку читаем, ну, такое. И уснули. Вот, Но ну, вообще обычно жена меня всегда зовет к себе спальню, вот, но в этот вечер не позвала, вот и мы уснули пол второго, пол второго все случилось mm -hmm. самое самое страшное, вот что что было вообще пол второго ночи все люди только только уснули это ж час семнадцать это самый самый крепкий сон самый глубокий крепкий mm -hmm. сон это не под утро, уже когда пять 5 часов, и уже начинаешь пробуждаться, а именно когда самый глубокий сон. Да, и тогда прилетел иранский шахет. Ну, понятно, со стороны российской армии. Mm -hmm. Да, ты жив семьею, мав семью, и был такой, как все другие люди, зараз поменялось. Ты втратил в дитину, вашего сына. Але ти став відомим. Багато людей знають про тебе, почули про тебе. А великі, такі відомі телевізійні кампанії показували зруйнований будинок, показували ті завали, також тебе показували. І я знаю, що ваша фотографія, сімейна фотографія облетіла весь світ, якщо можна так сказати. Тому з однієї сторони, ти втратив, була втрата, і ця втрата дуже велика. Как ты зараз себе чувствуешь после втраты дружины и с дитиною, какие у тебя стосунки с Господом? Мы не хотели такой популярности. Да. Вот. Но мы хотим, чтобы через эту ситуацию люди увидели, узнали, что на самом деле происходит у нас стране, у нас в Украине потому что Россия делает террор и этот террор на данный момент он безнаказанный вот захотели запустили ракеты и все вот. захотели в больницу ну в больницу за родом роддом ничего страшного там люди ну, эймшо люди вот. <клевит> а, стосунки с Богом у меня а я считаю что хорошие стосунки у меня нету обиды разочарования <клевит> Вот. Единственное, я хочу молюсь, чтобы остаться верным Богу до конца, чтобы ничего лишнего не сказать, не подумать, потому что Бог Он ревнитель, Бог Он испытывает сердца, испытывающие сердца. Вот. Как и Йов, мы вспоминали, что Йов очень много тоже потерял, 10 детей за один день. Это очень большой горе, и он. До конця став Он mm -hmm. Нічого плохого не признес проти Бога. Вот. Mm -hmm. e, зараз в Україні люди захищають на нулі. Багато людей воює, багато людей допомагають, волонтери, медики, рятувальники. Фактично, якщо так подивитися, в кожен на свій фронт. Я знаю, що ви приїхали сюди для того, щоб Вашингтон Дісі в столиці Америки розповісти про це. Це твій чи ваш духовний фронт. Що б ти міг би сказати про ті зустрічі, які в тебе були? Я знаю, що ти також зустрічався, мав нагоду зустрітися з спікером Майклом Джансоном. Ти міг би коротко розповісти про ту місію, про ті зустрічі, які були у вас в Вашингтон Дісі. В первую очередь эти зу они направлены на то, чтобы мы рассказывали правду. Ну что у нас происходит? Мы mm -hmm. мы не не, не пришли кого-то обманывать, кому-то что-то рассказывать. Мы рассказываем, что у нас было, что у нас есть. Mm -hmm. Вот и посредством этим мы хотим, чтобы нам помогли, потому что Америка, мне кажется, такую ключевую роль играет. Mm -hmm помогли для защиты встречались с разными людьми и мне очень э, очень очень понравилось э, э, то что мы с каждым э, с каждым человеком конгрессменом или или сенатором мы со всеми молились в конце mm -hmm. не все верующие люди вообще в э, конгрессмены в сенате э, Вообще больше 70% верующих. <сёж> это вот такая статистика. Не просто номинальных верующих, а именно верующих наших братьев, <сёж> наших наши сестры, которым искренне болит за Украину, которые искренне молятся, <сёж> <сёж> просят Бога за Украину. Это, это, это мне очень сильно понравилось. Майк Джонсон тоже. Это, я считаю, наш брат. Наш <сёж> брат во Христе. И он очень он, э, играет очень такую ключевую роль mm -hmm. сейчас. И на него, конечно, политически тоже сильно давят. Вот. грозят его должностью, что если ты выдвинешь. Но он выдвинул и сказал, что ну, если, если, как фраза такая слышал от американцев, если тонуть, то уже все вместе. Mm -hmm. Время рассудит, правильно я поступил или нет. Но я считаю, что на данный момент помощь Украине это крайне важно. Угу. Вот для защиты, естественно, мы же мы не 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 хотим ничего большего. Вот. То, ну, для того, чтобы нападать или ну, э у нас есть э там, например, в России законные цели. Это какие-то военные базы. Ты в нас, это в Украине, в украинских не, и в Украине, и наши военные тоже бьют по российской территории, mm -hmm. но не бьют, как Россия бьет по домам, больницам и так далее. Но наши бьют по э, законным целям, где мы вот как идет война, и мы имеем право, законное право, mm -hmm. э, вот, по всяким там э, заводам, где производят боеприпасы, оружие, э, по военным каким-то базам. Так да. ну дякую тобі за твою місію, яку ти виконував. Я надію, що та зустріч, яка була в тебе особисто з Майклом Джонсоном, хоч вона була коротенькою, але ти, ти мав нагоду йому розповісти як свідок, як той, хто втратив, як, як батько, як чоловік, про те, що люди переживають в Україні. Наша зараз справа молитись як віруючим, наша молитва, справа зараз молитись, тому що молитва це сама точна сама. Сильна, сама потужна, сама, ну, є таке слово Precise, тобто сама така, знаєте, влучна зброя, яку ми можемо зараз використовувати для того, щоб ця війна припинилася. Дякую тобі за те, що ти знайшов час тут отак разом поспілкуватися. Я надію, що це коротке інтерв'ю воно послужить також і іншим людям. які тут находятся в Америке, в Украине, может кто-то будет дивитися из России, я перейду на русский язык. А если кто-то по какой-то случайности посмотрит нас из России, вы должны знать, что в первую очередь Украина не желает воевать с Россией. Украина была всегда дружественной, но, к сожалению, сейчас российские солдаты пришли убивать и уничтожать Украину. А в мене ще буде таке коротеньке питання. Ну, це не питання, це як ти себе зараз відчуваєш. Я коли зустрівся з тобою перший раз в неділю, я побачив, що ти усміхаєшся. І я подумав: ну якщо Сергій усміхається, значить є якісь хороші зміни. Зараз весна, все цвіте. Як би ти зараз міг сказати про свій стан, про свої відчуття? Які в тебе є плани на майбутнє? Я знаю, що ти залишив доньку зараз вдома, то ти душою і серцем там з нею. Да. Ну, якщо можна так коротко про твої відчуття і плани. Весна — це взагалі моє улюблене время року. Моя жена любила осінь дуже сильно. Ну і весну теж любила. Але я весну більше всього весна для мене. Так все, коли цвітє, росте, Вся природа оживает, весну мы очень сильно любим, и, и жизнь продолжается, Господь почему-то оставил меня, надо жить дальше, надо быть верным Богу, надо служить, служить по возможности, как мы можем, по своим силам, mm -hmm. на данный момент мы своему народу служим, вот и хотим, чтобы у нас была мирное небо вот, но для этого для этого надо от бога как говорят псих есть такой коня приготовлять на день битвы, но победа от бога. Господа, да. мы как я понимаю мы должны делать максимум то что от нас зависит но mm -hmm. победа уже от всевышнего mm -hmm. вот. да. Это чувство чувство конечно, очень сложно. Когда ты жил обычной, привычной жизнью, у тебя семья, любимая жена, детки, которым ты каждый день радуешься, к которым ты и к жене, и к деткам после, каждый день после работы спешишь быстрее, как бы освободиться быстрее, доехать домой, чтобы быть семьей. Сейчас все поменялось. Ну, в плане все привыкать надо. Моя девочка лезет сейчас э, в Одессе, дома. И я все время переживаю, потому что Тут буквально вчера был прилет. <связывающий> Летают ракеты, дроны, и никто не застрахован от того, что может прилететь и где-то. Вот. Даст Бог, мы <связывающий> еще э, небольшой период времени будем здесь. И потом будем ехать домой. Вот, потому что мы там нужны, вы нужны здесь, вы делаете свое служение здесь, а мы там нужны. Не могут все уехать, не, не могут все остаться. То есть у каждого, у каждого свой путь, своя, свое призвание, не знаю. Вот, так что мы благодарим за всех братьев, сестер, которые здесь в Америке которые очень много помогает нам. Мы знаем, что очень много наших братьев и сестер и чист и американцев здесь, которые жили и растут не в первом поколении. Мы знаем, что очень много помогает нам. Мы очень мы очень благодарны всем, потому что брат познается в беде. Настоящий брак, нас, брат, настоящий друг тот, кто в трудное время вместе с нами. Ми це чувствуємо і Ваші молитви. Ми, як віруючі, в більшості я маю вигляді, ми, як віруючі, які виїхали з Бувшого Радянського Союзу. І велика кількість тут зараз проживає. Також ми хоч живемо в Америці, але все одно наші, як би так сказати, початки були в Бувшому Радянському Союзі. Такі як, якщо так взяти, то пацифісти. Ми Схильні до ми, того ми були за те, щоб від армії відсторонитися, поліція чи міліція це взагалі нас не, не торкалося. А зараз помінялося. Зараз дуже багато що помінялося. По тій причині, що 24 лютого 22 року відбулося повномасштабне вторгнення Росії російської армії в Україну. А що б ти міг би зараз сказати, так як батько, як чоловік, який втратив. Жінку і дитину, як віруючі повинні зараз відноситися до того всього, що відбувається в Україні. Як в Україні, тут в США, і тих віруючих, які знаходяться в Росії? Взагалі, йде війна, і очень жорстока війна, очень подлая війна з сторони Росії. Вот и у нас враг непростой. Вот э, мы слышали много свидетельств с бабушек и дедушек, э, э, которые пострадали сейчас от российских российских военных, и они со слезами на глазах плачут, говорят, что немцы были очень по сравнению с русскими то, что они творят. То немцы были, но ну, очень ну, добрые, милосердные по тем, что они не очень, таких, очень таких військовых Очень військовых злочин, очень, очень страшные просто, ну, это мягко говоря. То, что они делают, насиловали, Ты имеешь на увазе на оккупированной территории так, Украины? Так, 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 mm -hmm. Ну, где-то не, не на оккупованной территории, там наших же людей нету мирных нету там же только в, в, военные. Mm -hmm. Вот хотел сказать вам, братья и сёстры, то, что э, хот я хотел сказать всем украинцам нашим, и не только украинцам. Э, станьте на защиту нашей страны. Станьте на защиту, потому что... Вы тоже много чего можете делать. Здесь Америка свободная страна, демократическая страна, и верующие тоже могут много чего делать. И мы очень нуждаемся в вас, в вашей помощи, в молитвах, особенно в молитвах. Да, и последнее питание. Мы все тут на земле. Я, да. ты, мы, мы а, тут да. на земле, да. А твоя дружина і твій син разом з Господом. Як ти уявляєш свою зустріч з твоєю дружиною і з сином? Чи ти взагалі так собі думав про це уявляв? Навірно, як уявляв? Ну, як я. Я поняв, у мене приблизно було таке. Ну, теж якісь фантазії, мабуть. что мы встречаемся, я ее обнимаю, наш сын уже ходит, он же здесь малыш вообще 4 месяца, он ходит и он папе что-то показывает пальчиком где-то и ну это такое да. чисто такие, ну на самом деле мы у нас у верующих есть надежда то что мы еще сможем увидеться хотя Писання прямо нічого не говорит, ми не знаємо. Но чисто по-человецьки хочеться стрітися, увидети своїх близьких, самих близьких, сахродних. Небо це якраз особливе місце по тій причині, що ми там будемо мати зустріч в першу чергу з Ісусом Христом. Будемо мати зустріч з нашими близькими, з якими ми тут розлучилися, з тими людьми, про яких ми чули, читали. Може, собі уявляємо, що вони такі, але може, може по-другому. другі Да. Я скажу особисто, у мене є велике бажання зустрітися з апостолом Павлом і поговорити з Моїсеєм, з пророками. А може, там як я зустрінуся, то вже ми не будемо говорити, тому що там все буде відкрито, все буде так. ясно. Да. Ну, в першу чергу. Кожна віруюча людина бажає зустрітися з Господом, ага, і ми, да, ми якраз от і чого віримо, сподіваємося, молимось, слухаємо проповіді, духовно ростемо для того, щоб бути готовими зустрітися з ним. Чи думав ти, це останнє все? Я так кажу, останній останнє, ага. чи думав ти про раніше про готовність так, як ти зараз думаєш? Ну, раньше я мою выглядит до того, как сталася э, трагедия. Я вообще думаю, что мы никогда не будем на 100% готовы. Спасение это дар. Спасение не зависит от каких-то дел. Mm -hmm. Это подарок. Подарок, и, и спасение нельзя заработать. Вот. И просто. Ну, конечно, Бог хочет, чтобы мы жили долго, счастливо, э, как Писание говорит, нас присветили жизнью, и это шел Господа. Я думаю, что Бог так хочет, и, вс и все люди тоже хотят так, это естественно, еще правнуков встретить, понять, это нормально человеческое счастье. Да. Доброе. <coughs> На этом мы будем заканчивать. Сергей, я тебе еще раз очень благодарен, что ты нашел пару минут. І я сподіваюся, що ця зустріч, ця розмова, інтерв'ю, вона поможе тим людям, які може вагаються, думають, що там відбувається в Україні, чи як там люди живуть. Тому ти як свідок, ти як той, хто пережив, розповів це твоє свідчення. Дякую тобі за час іще раз і дякую всім, хто дивився зараз це інтерв'ю те, що ви на завітали на YouTube канал, зараз кажуть так, хто дивився, то поставте лайк. Якщо вам це відео сподобалось, то ви також можете його переслати іншим. З Богом. До побачення.